Сегодня суббота, и мы так делаем обзор коротко. Расскажи, почему Да, не финансовая рекомендация наш проект и как идут дела у тебя в торговле? наш эксперимент мы начали 17 апреля, и вот уже больше месяца мы занимаемся этим. Ну и сразу перейдем к делу, да. Конечно же, все, что мы делаем, ни в коем случае не финансовые рекомендации, это то, как мы научились, то, как мы овладели торговлей. И сразу перейдем к делу, перейдем к TradingView. Сегодня с утра у меня не было много времени, да, надо было осуществлять дела по хозяйству. Где-то около 9 я встал. Мне показалось, что все алгоритмы и все предпосылки существуют для того, чтобы цена пошла вверх. И я вот по 15711 зашел как бы в сделочку и жду развязки. Пока рынок достаточно скорректировался. Ну и посмотрим, ожидаю все-таки выход в рост и ожидаю, что линк придет на отметку 16.24. Мгм. С моей точки зрения ты входил верно, но иногда у нас э, за нас решают другие, верно или неверно мы вошли. Но будем ждать развязки, теперь уже узнаем об этом в понедельник. Я поделюсь магиком и Да. ну, сначала экраном, а потом уже мэйджиком, магиком, как угодно можно называть. Главное, чтобы это было понятно, о чем речь. Токен Magic, Да. который я выбрал за то, что он довольно волатильный, и в нем есть хорошее движение, и за день можно увидеть как рост, так и снижение, и в обе стороны хорошо зарабатывать. Чем хотел поделиться, да, наблюдал после вчерашнего падения, какая будет развязка. Развязки еще пока, ну, жду вот здесь, когда мы пробьем вот эту оранжевую линию, но в целом две формации на 15 минутах я увидел накопление. Да, ну, то есть у нас есть фаза рынка, когда мы снижаемся, да, то есть у нас нисходящий тренд, потом у нас консолидация, и консолидация любая, она расторговывается либо вниз, либо вверх, либо вниз по тренду. Есть определенные признаки, по которым я это определяю. Кому интересно, что за признаки, пишите в комментариях. И точно так же, вот как в данном случае, мы построили небольшую консолидацию, из нее вышли и построили еще одну небольшую над ней. И это обычно является признаком продолжение, да, вот этого роста. И здесь мы видим, как активно она прямо за 4 15-минутных свечи, то есть за час отросла. Вот. Сейчас появилась новая консолидация, у меня появилась здесь новая линия поддержки этой консолидации. И, в общем-то, жду закрепления здесь выше, и тогда уже буду принимать окончательное решение, продолжать восходящее или не продолжать. А вот, коротенько торганул вот эту сделочку в шорт, потому что здесь тоже был уровень, от которого была реакция, но у меня здесь он не нанесен на другом ноутбуке. Значит, жду точно так же, как и ты, роста и развязки вот этого вот, как это сказать, накопления внизу и выход из этого накопления немножко выше. И традиционно перейдем к биткоину, о нем сейчас противоречивые такие высказывания отовсюду звучат, либо он пойдет выше, либо он пойдет ниже. И это логично, потому что ну, всегда рынок идет либо вверх, либо вниз. Что мы видим? На дневном таймфрейме точно так же на восходящем, скажем, восходящий канал, который у нас тоже было одно накопление, из которого мы вышли вверх, второе накопление, из которого мы вышли вверх. Ну, вот здесь маленькая, где была у нас эта максимальная неопределенность, о которой мы говорили, кто не видел, пересмотрите наши видео. Ну и сейчас мы застряли посередине вот этого накопления, вверху, откуда мы точно так же можем, уже, кстати, максимум у меня не актуальный, надо его перенести, будет вот этот вот канал, я буду его наблюдать. И здесь, ну, значит, сильный уровень смены тренда будет для меня вот здесь. Сейчас канал я буду наблюдать вот этот, но вполне может быть, что мы, когда выйдем и сконсолидируемся тут, я буду ждать вот этого выхода, чтобы зайти в шорт. Ну, а если мы продолжим сейчас, как минимум, вырастем выше свинг-зоны, можно будет подумывать коротенько до верхней. Но будет опасно, лучше, конечно, ничего не делать в таких случаях. Бывают моменты, когда не хватает у покупателя силы, он возвращается к уровню, к этому, и потом, набравшись силы, здесь ну, будут под этим уровнем такие сквизы собирать, стопы и так далее, и потом продолжит биткоин движение. Но это зависит, мы видим, что в этом цикле движение биткоина не зависит от теханализа, от логики, от чего бы то ни было, от макроэкономических событий, а от высказываний действующего ныне президента
Соединенных Штатов, который одним словом может запустить рынок в одну или в другую сторону. Будем наблюдать. Теперь уже встретимся в понедельник. Ну, вот так коротко доминация продолжает оставаться высокой, волатильность тоже подросла. Ну, посмотрим, выходные манипулятивны, как будет, так будет. Поделимся уже, узнаем об этом в понедельник. Большое спасибо за детальный, опять же, обзор, за то, что ты с нами делишься своими предположениями, прогнозами. Ну, а к тому же хотел бы тоже отметить, что если вам интересно, пишите в комментариях, и мы вам озвучим, как $100 можно сделать с помощью трейдинга до миллиона. Можем делать ежедневный обзор, будем проходиться по Excel-табличке и покажем, как работает сложный процент, если вам интересно. Ну и встретимся уже в понедельник.